Погода бывает непредсказуемой, но это не значит, что прогулки с детьми должны прекращаться. С парками Red Pedal Pro Chain Jacket EVO каждый выход на улицу – это радость, а не борьба с холодом или дождем. Red Pedal Pro Chain – это не просто парк, это ваша уверенность в том, что всегда будет тепло, сухо и комфортно, даже в самых трудных погодных условиях. Эта парка создана для тех, кому обязательно нужно выходить на улицу, даже когда за окном дождь, снег или сильный ветер. Если прогулки с коляской стали вашей повседневной рутиной, то эта парка – настоящая находка.